Блин, ты что, надо. Да, ты уже не дождешься. Конечно. Вот это костер. Да. Вот там шпалы, там до утра она будет гореть. А как же мы прыгнуть хотели? А вон кусочек отвалился. Да не надо. Это надо бубку с шестом, чтобы он перепрыгивал прямо в речку. Да горячо. Давай, прыгай, прыгай. О, молодец. Оп, оп, а еще, да? Давай пролетим. Смотрите нас, пожалуйста. Вот им на белую. Идите спокойно. Встанете Когда спокойно. пробегаешь, так нечего. Надо к речке бежать. О, так рыба. О, с этой стороны лучше. Оттуда как-то на солнце. С этой стороны вообще класс. Да ты мимо. А теперь у кого картошка, мясо, вперед! Уже все перегорит. Что там пишет? Так, где же я пойду? А, обмоешься? Да. И купаться идешь? Дальше, дальше, дальше. О, конечно.